Добрый день, дорогие друзья. Привет вам из Кишинева. Вот мы, пользуясь случаем, с Юрой, который все знает про Кишинев, выехали с секретного объекта и сейчас едем на Гратиешты. Поселок Герой Гратиешты. Во всяком случае, пока такая мысль. Пока, да. Что-то изменится в процессе. Как у всех творческих людей, у нас планы могут меняться на ходу, потому что сценария у нас никогда нету, вы знаете. Вот сейчас пересекаем. Как у киргизских аксакалов. Да. Что вижу, то пою. Да. Сейчас мы пересекли улицу Котовского и продолжаем наше движение по набережной. Вот эти пресловутые стоянки с бэушными дорогими автомобилями. Не, машины они недорогие. Они дорогие становятся, когда люди за них платят. Ага. Втридорога. Через банк, через всякие кредитные шаромыжные конторы. Да. Юра тоже противник кредитов и ипотек, как и я. Да, потому что берешь чужие, отдаешь свои. Точно так. А если брать, то заранее надо быть готовым, чтобы не отдать. Вот это, да, красивая фраза была сказана. Очень хорошие тут машинки, очень. Очень. Ну это все не свежепригнано, это Все. уже сдано в трейдинг, потому что видишь, они на номерах все, кто-то даже со значками Ага. духа, ну, с восклицательным знаком. Свежеполученные права, уже врезался куда-то, уже продал. Ага, понятно. Понятно, видите, как Юра все рассказывает, чтобы я был в курсе. Это новая Audi, да, какая-то? Или это шестерка? Нет, это семерка. Да, это семерка, это седьмая. Или пятая. Не, седьмая. Так, ну тут снимать нечего. Пробочка, видите, какая аж туда, далеко до светофора. Мы, наверное, сейчас выключим камеру, потому что Неинтересно. картинка не будет меняться, да, очень быстро не будет меняться, вообще никак. Ну вот только что мы вот сейчас немножко приближаемся, так, тихонечко. А вот типичная заправочка. А мы поменяем маршрутчик, мы поедем обратно по набережной. Не хочу там с Дойны долго выезжать потом. Ага. Через Петриканы. Очень красивый маршрут через Петриканы. Самый красивый. Вот, можете увидеть бычок с правой стороны. Вот сейчас видно хорошо, видите, вот. Здесь его почистили. Почистили, да. Очень красиво. Какая-никакая, а речка есть, можно кораблики Раньше на судоходно было. Да? Конечно. А что ходило? Лодки всякие. Ну здесь же Весельченко, здесь же были эти. Кишинев же был только там, наверху, в районе. Лодки даже ходили, ничего себе. Я не знал об этом. Ну, так этого водохранилища Ильича не было. Да. Вот тут всякие базы с правой стороны вдоль бычка. Сейчас будем проезжать мост, ведущий путь к станции Вестернищены. Электромашина, была надпись. Здесь на вот этом участке побережья Бычка были первые мойки такие, да, с Ну, они и сейчас. И сейчас есть, да? Вот, Ну, стоят. тогда были с ведрами, они набирали воду из бычка еще. Да. Это было очень-очень давно. В прошлом веке. Да. Вот. В прошлом веке, да. Наслаждайтесь, дорогие друзья, видами Кишинева. Вот нашему взору открылся Аргеевский мостик.
тут разъезжаются по полосам. Зачем останавливаться? Ну да. Кто в меня собирается врезаться, когда здесь разметка сплошная? Да. Никто же не пересекает. Вот. Леня. Неграмотно. Такое вот кафе. Ой, пивнушка А95. Ресторан. Очень даже красивая терраса. Да, на круглосуточно учитывая. Терраса очень уютная. Да. Как бы, но с нее вид не очень, наверное, интересный. Если ты любишь дышать выхлопными газами, самое то. Ну да, вот этой террасе Блин, место. этого дебила, он по встречке вваливает. Нормально себя чувствует. А этот тоже хочет по встречке поехать. Вот так. Бараны, блин. Вот так вот. Два оленя, которые идут по встречке, встретились. Нормально, да? Да. Вот сейчас мы поедем по знаменитой Петриканской. Да? Налево, да, Юра? Да. О, отлично. Я очень люблю эту улицу. Там вот эти всякие базы, автобазы. И раньше там были магазины, такие столовые рабочие. То, что вы знаете, я питаю страсть к таким бодыгам, маленьким магазинам. Ко всей простоте, там, где есть душа. Мяу. Мяу. Да. Вот этот кружок. Петриканско-Вестерниченский, да, этот кружок? Да. Да, нет, Петриканский круг это вот этот, то Вестерниченский круг. Угу. Да. Локал. Так вот мне вот эти коробки, блин, это... Левый магазин локалов. Да, локал. Продукты у нас там. Да? Ну, да, наверное, это с Украины кто-то заехал сюда. Фабрики такие, фу. Вот знаменитая улица Петриканская. Вам трудно, наверное, ее узнать. Но мы будем сейчас вместе с вами искать старые базы. Может быть... Не, до баз мы не доедем, мы поедем через сельхоз. Институт. Еще интересней. Еще интересней. Вот здесь вот что-то чую я с левой стороны. Были какие-то столовки, магазины. Да, я помню, даже пил кофе здесь, там барчик был такой. Сейчас посмотрим. О, есть Веро кафе, видите, вот, только нету столиков на улице. Тоже такое демократичное, видать, заведение. Да. Тихо. Здесь мы объедем светофор. О, как грамотно. О. Вот как мы грамотно всех вокруг пальца. Ой, какая дорога красивая. Это уже сельхоз, Да. сельскохозяйственные края. Всем аграриям привет, всем, у кого есть дача, кто закончил Это уже не Петриканская, на М, как называется, не помню. на М. Сейчас. Здесь видим на заборе где-то. Как здесь красиво. А это что такое? Мерчеш, да. Да, улица Мерчеш. Да-да-да. Я как будто в другом городе нахожусь. Так интересно. Он разогнался просто как собака с самого низа. Я только сейчас включил турбо. Ага. А у меня уши заложило. О, Ну, давление, ну, высота
высота, так резко поднимаемся вверх. И у меня заложило. Ой, как красиво. Это вот и есть, да, вот этот сельхозинститут? Вот он. Всем привет, кто здесь учился. На агрономов, председателей колхозов. Ветеринаров. Да. А еще юристы есть. Какая тут красивая природа. Замечательно. Вот тут домиками тоже неплохо. Да? Тут хорошо, что выезд на Полтавку без пробок. Да. По Петриканской там ты упрешься в светофор и будешь 20 минут стоять. Потому что он Угу. с акцентом на Полтавку. Там говорит 1,5 минуты, а дает проехать только 20 секунд. Да. Здесь он пробка такая короткая. Вот какая красивая аллея. Смотри, на Баюканы пробка. Вот видите, да. Это Полтавское шоссе открылось нашему взору. Можете посмотреть на вот эти кустарники. Липочка, вот. Это липа? Липа. Да, липа. Да. Сейчас осень, сейчас такие запахи красивые в лесах, в лесопосадочках. Такие Гриб еще растет, да. грибы, да. Сейчас очень Если красивые. по бетонке поехать в сторону Бельца, там куча машин стоит. И даже С гриб с продают уже грибами. сорванный. Угу. Но сильно дорого. Да, у нас Ну все. как дорого? Недорого, 40 лет, 2 евро, но пошел, собрал бесплатно. Да. Если да. А фрицам тяжело, да? У них запрещено собирать грибы в лесу. Так вот. Да, ихние проблемы. Да. Вот вижу какую-то палаточку. Смотрите, какая красивая сосна. Арбуз продают. Сосна Картошка. красивая. Сейчас будем смотреть, что продается вдоль трассы. Тоже очень люблю вот вдоль трассы. Давай, собака, обогнал, а сейчас не может проехать 10 метров. Не, ну смотри на этого конченого. Да дай проехать ты, змея. Вот арбузный, картофельный рай. А в этих бочках, наверное... Это бочки продаются, это для вина. Просто бочки. Дыня 20. 20 лей дыни, 1 евро. Но она стоит на пробке 12, кажется. Да, 12. Вот так. Сегодня Вот Полтавское шоссе. Видите, как вот машины стоят, какая пробка. ну смотри, это означает, видишь, Капец. сколько людей за городом живет, что они сейчас выезжают из города, а это заезжают в город. Ага. И вроде бы казалось, вторник, да, в таком месте пробка не должна быть. Вот, И это заезд в город, что самое интересное. да, представляете, смотрите, Знаешь, кто-то Мама. там попнулся впереди. В сторону мама Кишинева. дорогая. А мы наслаждаемся видом Полтавского шоссе. Вот лесопосадка, справа, слева красивая. Надо чаще общаться с природой, дорогие друзья. И как я сказал в одном видео, если у вас есть лишние, даже не очень лишние 10 евро, не прячьте их под подушку. Инвестируйте их в общение с друзьями. Позовите друга. Сходите на рыбалку, возьмите кусочек мяса или картошку испеките. А если у вас 20 евро лишних, позовите еще 2 друзей. Сделайте костер. Да, сожгите полом Да, леса. увидите глаза друга, расскажите какие-то истории, анекдоты, поделитесь впечатлениями. Живое общение, оно ничто не заменит. И что вы вспомните завтра? Вот если вы спрятали деньги под матрас, ничего. А если провели время на берегу реки или озера, там на лужайке какой-то с Ты вообще друзьями. обсуди, что нам навстречку, какие машины едут. Ну, фуры, это понятно. Вот бетономешалки, самосвалы 40-тонные. Да. Блин, раньше вот весь Кишинев построили на зилах, в которых влазило 3-5 тонн максимум. Вот, цементовозы Да. по 20 тонн тоже. А сейчас
Типа да. Строят только такими. Да. Да, самосвалы строим, по 40 тонн только. А вот ЗИЛ антикварный, 50-летний, до сих пор едет. Да. Так раньше и таких кузовов не было, были крыты. Да, маленькие такие. А сейчас такие сараи. сейчас, вон, смотри, вон, Сарай 40 тонн какой. вылазит цемент, Сарай. цемент песка сюда. И вон, и все один за другим. Только такие. Это они везут, Ай-яй-яй. походу, с Кривулян песок. Да. Эта фирма, наверное, это как она называется? Рутадор. Там, где работают наши тоже соседи. Я ж там... Славик Була. Ну, Рута это что? Рута это дорога, да. Не, ну это не дорожник. Это... Они везут, наверное, песок туда, там, где мост долгострой. 15 лет мост строят на Полтавке. Да. Возле Пронка. Вот Вове предлагали, но он пошел и отказался. Конечно, это рабский труд. И сейчас наш дорогой Вова везет медуху везет в Сербию 22 Да, тонны сейчас он где-то меда. уже Румынию прошел. Наверное. Может, где-то по Венгрии. А не, он Болгария, Сербия. В Болгарию он, не знаю, где проезжает. А что, с Румынии сразу? Ну, значит, кусок Венгрии захватывает. Да. Потому что у Румын нашей нету с Сербией контакта, кажется. Ой, хорошо-то как. Уже видны Гратиешты. Где вот мы были на этом беспотовом месте. У реки, у озера ни хрена нету, ничего. Какого изюма? Вот так вот. Ничего Здесь нет. только устраивают галажи всякие. Да. Молдавские куматри, свадьбы. Сейчас уже не Фигня. устраивают, потому что все, сезон закончился. Вот Равно это всех накрыло. Полтавская, вот эта улица Дойны, вот ее начало или конец. И вот Это знаменитые... конец, сначала там, на Петриканах. Вот. Сейчас будем заезжать в знаменитое село Гратиешты. Я не был здесь больше 20 или 25 лет. Здесь я делал свою первую лестницу в частном доме. Прямо можно купить, прямо даже не лови. Сказать жене, что ты был на рыбалке. Да. Вот надпись, видите? Коммуна Гратиешти. Да, Ай-яй-яй, красота. Посмотрите. Орехи вдоль трассы, да. подсолнухи вот уже Не готовые. собранные. Что их не собирают, не могу понять. Они уже... Можем собрать на обратном пути семечки. Гратиешты. Посмотрите, как молдавское село Гратиешты, дорогие друзья. Я прямо наслаждаюсь. Какие красивые домики, посмотрите. Ой, какая красота. Хопаньки, и тут Линелла. Вот Там Это- направо дорога, это верхний Гратиеш. фабрика. Даже автобус платит. Нам туда не надо. Нам чуть дальше. Мы Ну, тут ищем. перепелок выращивают. Да. Сколько я вижу по объявлению. Клево. Все, выключай фильмоскоп, мы заезжаем в секретную зону. Мы не будем ее показывать. Ой, в материале деконструкции. А хочу увидеть какой-то сельский магазин. Да, нет. Мы сейчас городской магазин увидим. Гаси. Чего? Ну сюда. Опа, Я же говорю, гаси. Степа. Зачем палить хаты? Вот мы успешно посетили Гратиешты, но визит наш был коротким, не обзорным, потому что по Юриным делам я не могу командовать, заказывать, знаете как. Потому что мне многие, кстати, вот эта тема, когда меня просят, ой, если вы будете любезны там снять 15-ю Мы можем снять хоть, как снять говорится, 15-ю школу, я говорю, китайскую границу. точно так, точно так. И когда мне говорят заранее спасибо, это все равно, что я, не знаю, сяду в такси и скажу, вези меня туда, и заранее спасибо. Не повезет меня Юра просто так, потому что у него служебная машина, и он меня взял любезно по своим делам. А так вообще все оплачивается. Топливо, время, техника.
самое дорогое в нашей жизни это что? Время нашей жизни. И как вы себе представляете, чтобы я снял 150 учебных заведений Кишинева, и мне сказали спасибо, улыбнулись, как будто... У каждого спасибо, есть свой бюджет. Ну точно. Во! Коротко и ясно сказано. И я вот снимаю нас с Юрием, больше себя, конечно, сейчас. Потому что... Не зря же затеял этот канал, чтобы себя снимать в первую очередь. Потому что светит солнце прямо в глаз, и ничего не видно. Te salut Chișinău, ruca din soare, mândru pe făgașul tău, n-ai asemănare. Ridicat în mii de stele, pare un bătin poveste, și ești sediul vieții mele, de avânturi tinere. Te salut Chișinău, îți cânt iubirea, pentru ta inventul meu e toată strălucirea. Te salut Chișinău, inimi deschise, credinți în pieptul tău, ca într-un cuib de vise. Între noile tale și mândrețe de oraș, iar în parcurile tale ești o dragoste să lași. Te salut Chișinău, îți cânt iubirea, căci răsa inventul meu e toată strălucirea. Te salut Chișinău.